Экстренное включение. До меня дошла информация, что у нас в цеху разрабатывается новая коллекция. Пойдемте же посмотрим на нее. Наталья, что вы здесь делаете? Вот вы всегда подсматриваете, да? Не успел сделать, уже прибежали. Мы получили тот синий цвет, о котором мы говорили, который мы обсуждали. Мы обсуждали для спальни мальчика синий цвет. Наконец-таки я его добила. Вот именно тот красивый цвет, который будет заходить. Здесь же мы используем элементы металла. То есть, включая металл в интерьер, можно использовать и в столовой, где будет такого же цвета, там шторы, мебель или фасады кухни. И в сочетании со стенкой это будет очень красиво.